Я было не правда и стал лоб на лоб и больше не писалнице и сказали мне дворцы раньше с митязил, которые было девами и судили по праву. Так в 762 году на северо западе нашей страны возникло первое государство. I'm gonna go. свое национальное самопонимание, когда мы теряли верность в своей вере, когда наступали трудные годы. И та смута 400-летия которое мы сегодня празднуем, была не единственной, к сожалению, смутой в истории нашего Отечества. Мы празднуем эти события именно для того, чтобы еще и еще как раз осознать. Народ и страна жизнеспособны тогда, когда они сохраняют свое единство поверх этнических, религиозных, социальных, имущественных и прочих границ, естественно разделяющих часть людей. Это выставка «Русь православная» помогает нам понять и прошлое, и современность. Она помогает нам понять, как сопрягаются в этой дате 403 летия преодоления смуты очень важные смыслы, пришедшие к нам из прошлого и доставшиеся нам людям 21 века сегодня. Дай Бог, чтобы Замечательных юбилейных дат этого судьбоносного года помогли всем нам верности идеалам, которые достались нам от наших благочестивых героических предков, чтобы и этот год пробудил желание людей изучать историю, свою национальную культуру, укреплять свое национальное самосознание и свое время. Вот это и есть тот духовный, интеллектуальный, культурный базис, на основе который, которого и следует развивать все остальные стороны нашей национальной жизни. С этими словами я хотел бы приветствовать вас и открыть настоящий вызов. Ваше святошество, дорогие участники формы выставки, наш студент Владимир Ильич Путин учил и направил слова приветствия всем участникам выставки. Вот самое заметное место живой карты. Ехать начало российской истории. Точно такие карты не ехали. всю на Русь лежались богатые купцы, привозя диковинные товары. На пути из варяг в греки стоял древний Киев. Но интересно, что уже за два года до прихода Рюфрика в русские корабли из Киева осадили славный Царьград, взяли большую добычу. И на обратном пути их разметало море, поднявшись по молитве царьградских христиан. Увидев силу христианской веры, русские люди серьезно задумались. Многие попросили о крещении. Спустя век святая и равнопостная княгиня Ольга крестилась в Константинополе. В 988 году ее внук, великий князь Владимир, принял крещение со всем народом. Так, почти тысячу лет назад, началась святая Русь. Знаете, Ради дружбы с Русью византийцы разрешают русским певцам только им одним и платить таможенных кошек. No the...